Не боится. Ведь на видео сейчас с руки покорми. Сахатый. Маленький. Почему ты Хватит, ударил? говорит, мне. Лосик. Кушай. Не будем мы ему мешать. Ребята, всем доброе утро. Мы сегодня с Саней, Петя приехали на рыбалку половить леща на фидер. Ну, возможно, какую-то другую рыбу, которая здесь водится. Густерка, плотва в особенности. Сейчас только промеряемся, ищем дистанцию. За ночь добавили воды, большая текуха. Вот вроде когда первые бровки около 50 метров, 50-60 где-то. Вот, кормушку 80 грамм. Не знаю, будет тащить, не будет. Но вот грузик подтаскивает 60 грамм. Посмотрим, возможно, уйдем немножко поближе. Мы приехали с ночевкой. Сейчас пока будем замешивать прикормку, закармливать точку, ну и ждать подхода рыбы. Вот, обустроим тут наше место. Немножко подпилим деревья, траву. Вот, чтобы удобно было ловить. Ну и надеюсь, что скоро вытащим первых лещей. Ну так-то, да. Так что я думаю, ты можешь особо не переживать. Ну что, замешаем прикормочку. Большая рыба вот у нас есть. Крупный лещ. Крупный лещ обязательно. Ну что, так и будем, да, мешать? Большая рыба и крупный лещ. Вроде с шоколадом. А, вот, капризный клев. Давай капризный клев. Да. О, капризный клев. А черная это крупный лещ еще? Да, вот. Капризный клев. Темный. Не мусорим, все складываем в пакетик, ребята. Потом с собой вывозим. Много раз замечали, приезжаешь на место ловить рыбу, а там гора бутылок, пакетов и всей вот этой прочей херни, которая не разлагается. Вывозите с собой, ребят, весь мусор, который привозите. Нам же самим потом здесь рыбачить. Какой вот этот, Петя? Крупный лещ? Да. О, вкусно, вкусная, прям сам бы ел. Надо спустить, наверное, да? Так, или по 3. 3 давай. Большая рыба. О, вообще отлично. Ой, вкусно пахнет вот это. Это прям печеньками пахнет. Да. Сейчас еще одни. Из Волги. Водить. Матушки Волги. О. Сейчас в 2 этапа. Да, Ромыч? Как обычно. Она пьет. Хорошо. А? Я говорю, потрогай. Я думаю, для первого раза пока хватит чуть-чуть прям. Ну не пусть надо. постоит немножко. Да, потому что ее переувлажнить. Хотя надо сегодня это, чуть переувлажненную прикормку. Пока прикормка у нас настаивается, мы откроем кукурузку. Ну, я тебе скажу, 4 метра ты есть там. Да. Ну что, кормимся?
Ты куда кидаешь? Я вот на березу кидаю. Давай ты кинешь, я сориентируюсь. Вот, я четко прям на березу на правую кидаю. О, ты намного ближе меня. Я все, а я на левую. У меня на 5 падает. Я куда Бог пошлет. У меня 46 оборотов. Резинка. Сетка, да? Это с зимы наверняка нахуй. Да не, вряд ли. А? Вряд ли. Нет? Нет, нет. Петь, аккуратнее оторви. Дай мне руку, я достану. Да все, уж что тут осталось. Давай, бери. Вот Ну, сетка-то, Петь. Там не трогай, оторви ее просто. Так она мешаться будет. Все. Давай ее вытянем нахуй. Она мешаться Он будет. живой, ёптать. Конечно, живой я. Ребят, вот вытащили сетку. В сетке лещи оказались. Сейчас будем лещей упускать. Стояла, в сетке были 3 лещи. Сетка прям вот у берега стояла. Глядите, какие лещики попались. Лещи вообще зачетные. Пускай. Пусть упускает тот, кто поймал. Да, Сань, давай выпускай. Сани инсульт. Давайте, ребята, на волю. Мы поймаем своих на удочку. Поплыли, ребят. Вот один пошел. Второй. Давай, Ромыч, третьего. Вот, все, они живут. Хорошие. Пошли. Давайте, красавцы. Все, вон это надо. Давай, щукай. Ладно, Вот и все. красавцы. Вон. Чик-чик-чик-чик. Сейчас поймаем, Сань, не переживай. Не переживай. Налейте Очистили место. Опять какая-то. Подсак-то надо, Ром? Не. Густера большая, по-моему. Густера большая. Да. По-моему, Ром. Дух. Перипка нахуй. Ладно, ты все, давай. Вот это густерка. Ох, какая. Похвастайся Зачетная. густеркой. Ты видал, О, смотри, помнишь, какая. мы таких ловили? Да, вон Саня что-то прет. Так, Рома. Садок. В садок? Садок. Ну, конечно, в садок. Он тебе эту не отдаст. Ты че? Вон, Смотрите, нормально, ребят. гляди, как у тебя фигарит у него сейчас. Ах, Густера хорошая. хорошая вообще. Ну, что у тебя? Опа, и у меня поклев. Не. Есть. Есть? Что-то началось, ребята, что-то началось. Все тащат, у всех поклевывает. Началось в колхозе утро. Что-то мы тоже, но небольшой, не крупный. Саня повеселел. А нет, что-то голяет. Что-то не крупный, ребят. Петь, ну я тебе вот это буду вспоминать всю жизнь, конечно. О, Каждую не, сборку сейчас петь. Вот это, как я, началось сопротивление, ребят. Что у нас там? Давайте посмотрим. Густерка. Ой, плотва хорошая. Плотва. Вот, видишь, вот это. Опачки. Плотва прям зачетная. Это не плотва, Ром. это Сорога. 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 Подсачек дайте. А что там у тебя, Сань? Что такое? Подожди, Сань. Подожди, не форсируй. Я не форсирую. Не разложили подсачек-то. Какой ты хороший.
Да, лещ. Это мой компенсейшн. Смотри, а. Прям такой же, которого ты отпустил. Вот. Смотри. Это тебе воздалось. Подожди, Давай. Сань. И сошел. Ай, Все. давай. Дай. А Санька довольный. Мы тут кормим, а Саня на крокодила. Я тоже кормил. Это не на крокодил, это у меня на... Это На как фидер? он? Дуюй. Или как он там? Держи. Абана. Вот она красава какая. Подходи ближе-то. Вот он. Ну-ка давай. Подожди-ка сначала постой вот тут. О, первый лещик. Вот он такой прям Ну, сколько ты говорил тебе? Одного достаточно? 3. 3. Ну 3. Отлично, чё? Ну все, Саня в ударе у нас. Вообще, возьму подсак. Попробуем помочь человеку справиться. Мне кажется, еще вода-то прибывает, нет? А мне кажется, убывает, смотри, он там. А это этот просто прошел. Ой. Что-то Саня говорит, у него там этот. Ой-ой-ой. Ну что-то он не так дергал сейчас. Не, дергай, сидел. Я просто не форсирую. Так, держу его. Ты так. поднимай этот. Да я потому понял, что- я натяжки держу, но не даю ему разжулять особо. Ой, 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 Да тише. Это уже кормушка по дну, наверное, елозит. нет. Хера. Ой, бля. Да Ой. тихо, тихо. Ух ты, вот это да, вот это загиб, вот это лезь. А почему тогда нападение? Не знаю. Почему у него? Он прям нападение. Да у тебя там что-то теребит. Это я. Ладно, я жду Саню. Надо смотреть, что там. Мне самому интересно. Ой, он к дну прям. Лишь бы не хищник. Ой. Какое-то странное что-то. Что-то странное. Блядь. Не ссы, Сань. Ага, лещ, по-моему. Так. Желтый лёг. Дома. Вот это полторашка. Нападение, блин. Да. Падение, да, Саня? Да, прям нападение. Вообще еще не упал, он уже бэм-бэм-бэм меня загнулся. Значит, мы реально туда кормим. Да? Ну как так? У нас вообще ничего. А у него уже 3-й. Шишавый, смотри, какая аж башка. Мгм. Покажи на это на видео. Ой, какой. С пиявками. Угу. А как нападение с пиявками, такое вообще не. Ну, все равно осталось видно что-то. Вот 3 штуки. Компенсировал Господь. Вот. И это еще только начало. Да. Мы только приехали, а у тебя уже сколько поклевок было? Чего ты там? Да не знаю, мне жалко его. Губы такие прям эти. Что, ребята, у нас есть вот такой еще кусочек сама. Вот такой. Отделим его от позвоночника. И замаринуем. На. Красота. Лещ, лещ. Как то нет, только вкусней. Готовим маринад. Очень простой маринад. Соль, помидоры и лук. Если что, знайте, что я был с ними на рыбалке. Если вдруг я пропаду, либо я ушел за солью,
Перекладываем аккуратненько. Давай вот так возьмем, Таня. Сейчас, подожди. Да, ну нет, не ликвид. Да, ликвид все. Сейчас это. Суши, шмуши, роллы, шмолы, это вам не это. Это настоящий кулинарный шедевр. И сверху мы красивый, с перчиком с болгарским еще сверху, с лучком также. Маринадик. Я думаю, что будет неплохо, да, Роман? Конечно. И цвет придаст красивый. Сейчас мы еще вот так вот сделаем все, как говорится, соки. Опа! Добавить? Давай. Главное делать все хорошо. Отжать. Она прямо, блин, замариновалась. Помидорный сок отжался. Все, ребятки, ждем, пока замаринуется, и будем готовить. Синоптики не обещали дождя, но он все-таки начался. И вдруг вместе с дождем у Пети произошла поклевка. Сегодня очень плохой клев. Клев ужасный. Я до сих пор не вытащил ни одного леща. А вот у Петеньки... Ты на что ловишь, Петь? Кукуруза. На кукурузу в очередной раз позарился лещ. Хороший лещ. Как я его, а? Хороший лещ. Вообще. Роман, поближе. Это вообще прямо терочка, морковку вот так вот. Вообще, глядите, какой весь в пупырышках, пузыречках. Ты мой родной, а? А где, Какой зацепился или отцепился красивый. уже? Нет, все здесь. Он всё во вообще рту. хороший. Все во рту. Весь. Хороший. Весь шершавый, готов. А, это вот прям, вот, ребят, вот это вот самый кайф, вот так вот. То, что мы ждали. Да, вот он всегда только весной такой. Больше его такого никогда не будет. Вот это-то и есть настоящий кайф. Ловить вот такую красивую рыбку. Вот он. О, клюв какой. Под нижнюю губу. Все как положено. Да, первая неплохая рыбка. Около килограммчика. Ну, такой. Вот, ребятушки. Опа! И первый мой лещик. Без поклевки. Вот такой красавчик. Красавчик. Всего лещик красивый. Хороший ром, да? Ну, нормально. Вроде как. Довольное лицо. Ром, давай подними его Первачок. и похвастайся. Первый
хороший, добротный. Первачок, а? Ребятушки. Так вот, Роман поднимает своего первенца. А? Красотень. А? Вот он. Сюда вот. Красавчик. Вот сюда. Прям Аккуратно. под верхнюю губочку, прямо оп. Аккуратненько, так, с отстрельчиком. Шпоньк. Клюнул и всекли его. Красавца, а? Молодец, Ром. Во, вот так вот. Да. Бери подсак, иди ко мне. Я? Да. А кто мне будет представлять? Ладно, не надо. Я сам. Красавец. Ром, возьми подсак. У меня тоже хороший. Петьки сразу лещ. Дошла рыбка-то. Да вот опять заводи. Вот так вот. О, хороший. Вот такой. Как прям прыгает. Хороший, хороший. Ой, молодец. Слишком мне это. Это вообще шикарно. Давай, дай ему. Ром, да? Да, конечно. Дай ему хлебнуть немножко воздух. Вы смотрите, ребят, какая фанера. Вот это Вот фанера. это хороший вот это вообще. фанера. Ложи. Вообще, немножко его на себя разверни. О, Вообще красавчик. вообще Прям. класс. Блин, вот это рыбалка, а? Да? Ой, Что ты тут мой. Петрух. лещики, да? Вот это лещики, да. Вот, Вот это За ними мы сюда и да, мы за приехали. ними и приехали. Гляди, какой. Это называется, знаете как? С ума сойдешь. Вот так вот это и называется, ребят. Самое главное, что мои. Давай, давай. Молодец. Ой. О, фига себе, там что-то плеснуло успеть. Ой, Не рестится, походу, рыба. ой. Так приятно бьется. Да, приятно так, блин. Во-во. Ой-ой-ой-ой-ой-ушки. Ой-ой. Ой, Что такое? не знаю, он так это. Давай уже близко. Ой, он куда-то прям так сильно бьет. Вправо. Вот сюда левее заводи А немножко. как? А удочку держи левее. Ага. Поднимай, поднимай. О, хороший, хороший, хороший. Хороший. Не вижу. Не вижу. Мимо подсака. Со второго раза. Вот такой килошечка, да? Хорошенький. Хорошенький. Ну не килошка, больше килограмм, больше. Больше, да. Александр, как ваши эмоции вечерние, спать ложиться? Вау. Я спать не буду ложить. Не хочешь, да? Хороший. Хороший. Красавчик. Хорош вообще. Ой, Хороший. засос-то, что ты это-то? В лоб-то. В лоб-то и дурак сможет. Вот сюда. А-да. Тра-та-та-та. Вон губки какие, вон. О, вот это другой момент. Стрел. Давай. Есть? Есть? Да. А где камера-то, блядь? Ребята, еще один красавчик. Вот так вот под вечер-то началось. Привет. Подожди. Привет, с новым Ромчик. Привет, с новым Ромчик. Привет. Давай. Подсачек. Уж давайте не подведите. Я что-то не чувствую. На меня идет. Вот конкретно идет. Нет, на меня идет, я не чувствую пока. Вот. Где-то здесь должен быть.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Мы здесь сидели. Я не видел. Я сейчас выведу, подожди. Сейчас он, блин, Ага. гуляет. Сейчас он капнет воздух. Ну, вот это такой воздух. Сань, вот здесь, Сань. Ух, хорош. Какая биология. О! Сейчас я к тебе заведу. В это опусти подсак. Опусти, просто пусти посад. Я знаю, не учи ты меня, господи. О, вот это хорош. Оп, молодец! Да? Только мы На прям кукурузку? чуть-чуть. Нет, червь опарыш. Смотри, а. Ой, какой красавец. Дай вот так, подожди. Смотри, какой, а. Подожди. Вот это так мальчик. Вот, Ром, Просто палец вверх, давай. Красавчик, да хрен с Вообще ним, с просто, удочкой-то блин. можно. это космос. Во. Просто космос. Вот такие под вечер клюют. Погода не очень, но вот рыба вышла. Вышла, и дай бог, что мы ее сейчас половим. Эх, лапти, вот это лапти, а. Сейчас поклевка была. Ты просто в рот клади и проглатывай. Дашь. Что-то вот теребит, как будто сидит так. Что тащим? Что тащится? Да. Подлещ. Я вам сейчас ходил, мусор собирал, значит, не нашел. Тя-тя-тя-тя. 7-я рыбка за сегодня. Не крупный, но тоже рыбка. Быстрее надо закидывать. Это вот в середине какая-то хрень, да, тоже? Давай, давай. Интересно, да, пить там? Куда ты его увел-то? Он увел. Алёшечка? Ой, какого. Угу. Хорош. Счастье, рыба. Ну, такой неплохой. Хорошенький. На кукурузку. Да. Петь, надо помочь. Да, с этой стороны петь. Ну давай.
Подожди. Сейчас, подожди, Петь. Ох ты как выворачивает. Как ты его заарканил. Хорош, да? Ну, вот это вот. Это подарок. Сегодняшний подарок, да? Ох, наверное, это самый большой сегодня. Пока. Ух ты. Вот это красавчик. надо, да? Красавчик. Ага. Обленился я что-то уж совсем, да? Надо хоть встать. Да, я читал. Даже со стула, говорит, не встают. Не встает, Это ты. я знаю, блядь. Зачем развалился? Как кот мартовский. Рыбалка тоже такая. Это есть, стало, просто встаешь, в камеру было видно. Помочь? Да, я думаю, надо, да. Хороший. Хороший. Ты тихо. Помню. Форсаж. Это передача. Поближе к себе его завели. А у тебя тогда тоже такие, да, О-хо-хо. перекрывали? Нет, 5 меньше. Ну, такие были, но... Но вот сейчас они прям хорошие. Ох. Тоже за верхнюю, Петь. А-тя-тя-тя-тя. Красивый, да? Хорош. Горбатый. Кукурузку раз. Лакомство. Вот так вот раз. Все, вот. 4 таких выгнали, или того полный. Ну, потому что кукурузу ты не ставишь. Из-за этого? Да. Он переключился пока. Вот ему надо кукурузку. И видишь, хороший на кукурузу клюет. Червяка такого хорошего. Не хочет он червяка. Не хочет он червяка. Помочь, да, Ром? Хорош, парень. Подожди. Подожди, Петь. Ага. Шоколадно. Шоколадно. А? Кукуруза? Опа. Ну, парыш кукуруза. Все, я тоже крайне забросил. Такой вот. Хорошенький.
Помогать надо, Ром. Да. Петь, давай знаешь, как он в тот садок все перекинем для фотографий. Петь. Ну вот, ребят, с грехом пополам поставили рыбу на точку. Около 30, наверное, килограмм поймали все вместе. Собирается дождь, поэтому будем скручиваться. На сегодня рыбалка закончена. Лучше лечь клевал сегодня на кукурузу с подсадками опарыша. Червячка игнорировал, так что пришлось подбирать ключик. Кое-как наковыряли. Самое главное, рыбку подержали, рыбка хорошая. Погода тоже. Так что и отдохнули. Душа поет. Всем пока.